Ждать окончания работ, чтобы увидеть полный отчет? Мы по возможности ускорим сбор данных. Уж постарайся. А ты можешь мне что-то сказать? Было проникновение. Член экипажа послал сигнал бедствия. Что с экипажем? Мы собираем сведения. Так, а куда он упал? В 20 километрах от Сабу. Мы хотя бы изъяли все образцы. Нет, пока только 3. Один организм из контейнера выбрался и пропал. Какой, неясно. Yang ni masih hidup lagi. О чем она? Есть выжившие из экипажа. Это Джеймисон.